инфекционное заболевание, которое вызывается бактерией Bordetella pertussis. Характеризуется болезнь приступами сухого изматывающего кашля, длится несколько месяцев и особо опасна для малышей до года. Возбудитель коклюша поражает слизистую оболочку мелких бронхов, вызывая сильный спазм. Раздраженные рецепторы дыхательных путей передают информацию в кашлевой центр головного мозга, а раздражение кашлевого центра и приводит к сильным изнурительным приступам кашля на протяжении длительного времени. Главным проявлением коклюша является приступообразный кашель, на пике которого может возникнуть даже остановка дыхания. Если приступов кашля не более 15 в сутки, говорят о легкой форме болезни. Для средней тяжести характерно от 15 до 20 приступов в сутки. При тяжелом течении эта цифра возрастает до 30-60 приступов. Чаще всего болезнь поражает малышей до года и деток от 7 до 14 лет. Инкубационный период при коклюше длится от 5 до 20 дней. Это означает, что ребенок заразен, но признаков болезни у него еще нет. В развитии болезни выделяют 3 стадии. Катаральный период – это время активного размножения бактерий. В это время симптомы болезни больше похожи на обычное ОРВИ, и мало кто из родителей и врачей догадывается о том, что у ребенка коклюш. Спазматический период – это пик заболевания. Кашель становится приступообразным и выматывающим. При классическом течении болезни во время приступа наблюдается серия кашлевых толчков на выдохе, а заканчивается приступ репризой – резким свистящим вдохом. Ребенок во время кашля краснеет или синеет, могут набухать вены на шее, высовываться язык. У маленьких детей на пике кашля возможна остановка дыхания. Заканчивается кашель отхождением вязкой стекловидной мокроты, иногда может возникать рвота. Спровоцировать начало приступа может физическая активность или сильные эмоции. Кашель имеет свойство усиливаться под вечер и беспокоить ребенка ночью, что приводит к хронической усталости малыша и перевозбуждению. Период окончания болезни. Через 1-2 месяца постепенно наступает облегчение и уменьшение симптомов болезни. Кашель из приступообразного становится обычным, возвращается сон и аппетит. В среднем кашель может длиться от 2-3 месяцев до полугода. Терапия при коклюше всегда комплексная и включает в себя как нелекарственные, так и лекарственные методы. Ребенку при коклюше необходим щадящий режим физических и эмоциональных нагрузок. Старайтесь обеспечить ребенку спокойствие, без лишних нервов и истерик. При коклюше врачи рекомендуют много гулять, так как свежий воздух необходим больному ребенку. Гулять желательно в местах, где чистый воздух и много деревьев, вдали от других детей. При кормлении ребенка с коклюшем также важно учитывать некоторые моменты. Исключите острую пищу, специи и приправы, горячие блюда. Еда должна быть легкой и хорошо усваиваться. Кормить ребенка нужно часто, между приступами, но небольшими порциями. Из физиотерапевтических методов хорошим эффектом обладает электрофорез, УВЧ, кислородотерапия. Что касается лекарств, то для укрепления организма назначают витамины, для борьбы с бактериями прописывают антибиотики, но прервать развитие коклюша они могут лишь на ранних стадиях, в первые 2-3 недели, когда возбудитель находится в организме ребенка. На более поздней стадии течения болезни антибиотики назначают только в случае угрозы появления бактериальных осложнений. Так как сильные эмоции могут спровоцировать приступ кашля, то врачи назначают успокаивающие препараты на растительной основе, в тяжелых случаях показаны нейролептики.
Также в тяжелых случаях могут прописывать гормональные препараты, так как они снимают воспаление и уменьшают отечность. Основными лекарствами в борьбе с коклюшем считаются противокашлевые препараты. Это вещества, которые блокируют передачу нервных импульсов в кашлевой центр и останавливают кашель. Подобрать подходящее противокашлевое лекарство может только врач.